Расскажи про корейскую инсп... экспедицию, которую мы встретили. Мы, конечно, несколько необычные путешественники в Непале и в Гималаях. Ну, никто, как правило, так не ходит, как в бывшем Советском Союзе. А вот, то есть спортивный туризм, где ты сам по себе идешь какой-то маршрут в горах, для них довольно дивный. Тепленькая группа поднимается на 5000 метров чтобы стать там на ночевку на следующий день пойдем там где-то за этим гребнем есть ялопир вот обычно это если кто-то так идет большие какие-то путешествия то за ним еще идет обоз каких-нибудь там носильщиков или чего-то А мыш как-то сами совершенно сами при этом Ходим какие-то переходы между хребтов в тех местах, где нет никого. А это значит, что, скорее всего, что там и троп тоже нет. Ну и вот мы полезли на Ялопик, залезли на Ялопик. А спуск у нас по плану был в совершенно глухой ущелье на ледничок. Вот. Мы его присмотрели за год до этого, все было хорошо. Вот. Начинаем спускаться и уже где-то там на какой-то энной веревке видим снизу лагерь есть. Но это, конечно, немножко удивительно, потому что в этом районе обычно никого нету. Но мы спускаемся, уже спускаемся. Ледорубом. а? Коля, куда, куда нам сейчас идти? Вон туда! А вот вон туда! Куда то идти? Спускаемся и наступает вечер. Вот, мы уже прошли всю техническую часть, осталось только с боковой марены спрыгнуть на сам линник по конгломерату, там немного, но уже такая сумерки ночь, нас выходят с этого лагеря встречать с фонариками, вот, приходим, спрашивают, где наш гид, мы естественно говорим, что он, поскольку наш гид немножко заболел, то мы путешествуем здесь сами, вот, а встречаем мы корейскую экспедицию. Она лезла на 6-700 вершина, вот, нехоженая, вот, по какому-то сложному пути. Ну и руководил экспедицией председатель их союза спасателей Кореи Южной. Вот, и до вершины, их было сколько-то там, наверное, 10 корейцев и 10 непальцев, но до вершины дошло, по-моему, 2 корейца и пятни пальцев. Вот. Поэтому них, они шли вниз уже после удачной экспедиции. Вот. Мы у них спросили, где здесь вода, и можно поставить палатку. Они сказали, ну вот, ледник к вашим услугам. Вот. И очень удивились, что в течение двух-трех минут <сёк> была выровнена площадка с силами белых людей под шатер. Вот. Потом еще больше удивились, что белые люди сами себе приготовили покушать. Но когда мы достали наш шатер и начался обычный вечерний цирк, тут, конечно, уже этот, зрители потянулись. Иди сюда, мой сладенький. Что там? Вот так у нас каждый вечер. Больные ублюдки. Думалось, что будет хуже, на самом деле, если не спешить, да. то можно не обрызгать.